результатом. Я хочу сказать, результат был быстрый, можно сказать, за 1,5 недели. У меня нормализовался сон, даже морщинки стали разглаживаться. Очень классно. Принимаю всего лишь Sexy Night, ну и батончики шоколадные. Очень классная продукция, всем рекомендую. Вообще обалденная продукция. Смотри, а батончики как тебе? Батончики очень вкусные, сладкие. В смысле, имеется в виду сытные? Ты отдельно кушаешь их или как? Сытные, конечно, отдельно. Sexy Day даже утром, когда принимаешь, оно тоже как-то аппетит сбивает. Если Да. бывает, утром я люблю кушать, а просыпаюсь, я прямую, как обычно, по рекомендации, водички попил горячей, потом Sexy Day выпил, и как-то аппетит